Лозунг. Ні, це це лозунг державної мови. Коли ти розмовляєш на своїй мові, ти простреляешь свою Украину. Да не нет, это просто лозунг нацистів. На, нацистський, нацистский классический нацистский лозунг. Ні, нацистський лозунг, ты коли говоришь ЧВК Вагнер и Зеки, браешь, что вони там гултували людей, mm. ну, це нацики лозунг. Вот смотрите, юноша, вот если бы вы сказали люблю Украину, я бы с вами, наверное, согласился. Нет. А когда вы, когда вы. Хорошо, это моя тогда окраина, так. Я, и прослав... я ее прославляю, хорошо. это моя Украина. Для mm. чего говорят, я люблю Украину? мне, просто показалось, что вы грузин. Ну, значит, вы не знаете просто историю своей страны. А, это а, национализм, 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 национализм? Значит, вы просто не знаете историю своей страны. Не, прошу, национализм, это национализм? Ну, национализм mm. это ниша, низшая точка нацизма. Да. Ну, ваш президент, он националист, я же говорю, это ниша, точка нацизма, ниша. Ну, ваш, ну, Просто России, почему вы подняли ее... эту тему? Я другой был посыл, я сказал, Нет, что, что вы не, нацист. Не, во, не, во... Не, разуме, во... вы... Вот смотрите, вы пытаетесь вы... меня остановить. Я не, не, пытаюсь сказать, да-да-да, не-не-не. Не-не-не, да-да-да, смотрите. Вот вы пытаетесь, вы пытаетесь перейти с больной головы на здоровую. Я вам конкретно сказал по поводу вашего лозунга, что это нацистский лозунг. Я могу подтвердить, понимаете? Ну, а, да, героем. А слава России, а слава России ценна а, Я, честно говоря, не приветствую этот лозунг и считаю, что а, вообще ну, лю, а, лю, на, на, национализм, вы же дослушайте, национализм? почему вы переживаете? Так. Не, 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 вы не мои не не, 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 мы сейчас разберемся с лозунгом "Слава Украине", найдем нет. его корни, найдем его нет. корни. Нет. Для, для давайте для вот без давайте конкретно, конкретно Затем, что вы считаете. Разумите, Смотрите, если мы будем говорить, не, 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 посмотрите, я понимаю, что вы. Вы не, не умеете вести диалог, поэтому мова? я веду я, диалог не, не, ровно я, так, как вы, вы ведете я, его со мной. Вот смотрите, и... А, и... А, я, к сожалению, я, к сожалению, не веду диалог с сумасшедшими, но, но тем, тем не менее, я точно могу вам сказать, что если вы решите вдруг какой-то момент не будем разговаривать мову, Давайте как, так, смотрите, юноша, я понимаю, что у вас как бы, большие проблемы с пониманием. Я, я, попробую, я, попробую я но вы, вы, вы зараз, если вы считаете, вы сейчас вы, вы можете вы разговаривать, то у вас не получится меня заговорить. Тут все очень просто работает. Смотрите, вы конкретно обратились ко мне с лозунгом нацистским. Я хотел бы, чтобы мы остановились на изучении появление этого лозунга вообще на планете Земля, как он появился. А вы все время пытаетесь скачать, куда-то уйти из темы. Так не работает. Итак, и я хотел бы вас морально, узнать, чистый, знаете ли вы, потер, когда морально, появился впервые морально, на планете Земля, морально, земля морально, морально, лозунг, и, который и, вы только и, что озвучили. А а если вы, я понимаю, мовою, вы любите говорить что параллельно, морально, морально, но говорить параллельно, вы, знаете, чего, я умею я так, я так, вашу как вы. на вашем если вы в курсе, то на самом я думаю, деле, что этот лозунг появился в, КВИ, в начале, в начале 19 И века. ваш президент, и а, а, конкретно сформулирован этот лозунг это лозун. а, в, в июле или в июне а летом 41 года, когда нацистские войска вошли в территорию Польши, и в рамках входа нацистских mesmo организация под названием по-моему ОУН, значит, созвал конгресс, в рамках которого, да, я с вами просто разговариваю нормально, нормально, по-человечески, некая организация под названием ОУН созвала конгресс, в рамках которого, это под названием вашей убивали детей значит, документ назывался а что-то там о, а типа, мы создаем государство Украины. И в рамках этого документа в третьем пункте было четко указано, что а вот эти самые да, организации украинских националистов, а, а украинских а ракеты в на чью территорию прилетели, ты урод ебаный. Адольфа за новый порядок в Европе. То есть все, получается да, ситуация, все. а в конце вот просто вот это все, когда прошло. Леди.